место. Это спортивная ветеринария. Очень рекомендую вам всем проявить спокойствие. Это очень важно. Ребятки, за ними двоечка, Пчелов Антон, финишировали. 12-й собачки, молодец какой. Правильно его так и надо было запускать. И за ним, по-моему, это двоечка, лайфкиперс, да, идет? Кудакова Наталья. Лапко Анатолий и Кудакова Наталья финишируют. Приехали. Оленька, встанем. Стоит у нас упряжка, 4 собаки, ездовые, и Саидовка Георгий. Готовится к старту. Первый раз стартовал на метисах, теперь на сибирских хаски. Упряжка 2 собаки, 5 километров. Готовится к старту Сергеев Михаил, Санкт-Петербург. Мы выходим из финишного коридора. Очень плотно идут упряжки. Это МИД, похоже, финиширует. Маламуты у нас идут. Молодец, Гахмин Сергей Юрьевич. Сила трусить к финишу. И давайте, давайте. Девочки, молодцы, хорошо, записка. Девочки, давай. Чувствуется, что устал спортсмен. Так, Виноградов Дмитрий у нас еще где-то там остался. Беспаловы, подойдите ко мне, у меня ваши тапочки. Котовницев есть? Забежал. Потом здесь на финише они вставят. Молодец. Я не боялся, они на финише всегда нормально. Когда с тобой, то перед тобой.
Хорошо. Стартовал Павлов Илья. В стартовой полосе приглашается Краснолобова Ксения. Павлов Илья. 4, 3, 2, 1. Старт. Стартовала у нас Краснолобова Ксения. Это ее дебют на этой гонке. Шарина Татьяна выходит у нас на старт. Первой стартует Протасова Ольга. За ней Самарина Ольга. Пожалуйста. Ольга, лидер на сегодняшнее время. 5, 4, 3, 2, 1. Старт. Стартовала Самарина Ольга. Город Москва. На старт приглашается Фигачев. Пошли. Хоп. Молодцы, вперед, хоп. Хоп. Домой. Домой, Хоп. Давай. Куда? Хоп. Хоп. Финиш. Позируем. Бегом. Вперед! Ход, вперед! Вперед, воробей! Пошли, давай! Давай! Оп! Давай! Оп! Прямо, Катя! Оп! Домой! О, беленького вижу, да, это Оля. Вперед! Устали что-то сегодня. Вперед! Оп!
Хорошо. Серый, пошли. О, как классно. Паси, вперед, вперед, вперед! Давай, давай, давай! Давай, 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 давай. Хоп, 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 хоп. Это у нас финиширует. Это его второй старт. Два, один, старт. Стартовал Сергеев Михаил Сергеевич. Последняя дисциплина. Теперь мы ждем только... Веселей! А какого рано соберем это колено? Давай веселее! Давай, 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 давай! Финиш! Не зачета стартовал. Пошел. Давай. У нас финиширует упряжка 6 собак. Я вижу Старикова. Нет, не Старикова. Нет, это у нас идет Лахмин и Лаконин у нас. У нас финишировал Стариков. День наших соревнований этот старт завершает. Теперь мы ждем всех только на финише. Старты окончены. Финишируют 2 упряжки у нас, 4 собаки.